Слава Україні! Слава вам, жителі цього чудового містечка, які зібралися сьогодні на цій площі. Ви, як і кожен житель нашої країни, хочете миру, благополуччя в родині, можливості нормально жити, добре заробляти, мати надійну медицину, справедливий суд. Міцну армію, довіру до співробітника правоохоронних органів, достойну пенсію. Перед кожними виборами нам в тій чи іншій формі приблизно це все обіцяють і знов нічого не роблять. Чому сьогодні ми маємо вірити? Перше, тому що ми змінилися, тому що ми. Зрозуміли, що щаслива держава залежить від дій кожного з нас, що саме ми господарі на цій землі, і ми маємо об'єднуватися. Громада може і повинна контролювати владу, змінювати при потребі і підтримувати, коли потрібні реформи. Друге, це плани та дії нашого президента що хтось там що не говорив, але мирний план Порошенка, незважаючи на протидію, виконується. Так, це політичне врегулювання конфлікту, але ми зараз не можемо покласти тисячі найкращих героїв для військового вирішення проблеми. І головне, це стратегічний план розвитку нашої держави 2020. Наш президент. Запропонував реформувати нашу країну, і нам необхідне повне перезавантаження влади від парламенту до чиновників на місцях. А для виконання цих планів йому потрібна ваша підтримка та сильна команда. І саме така команда є. Саме членів цієї команди ви зараз бачите і, чує, і почуєте сьогодні. У нас корюківці Віталій Кличко та Анатолій Євлахов. Тож я запрошую до слова головного важковаговика команди президента України, багаторасового чемпіона світу суперважкій категорії серед професіоналів. мэра города Киева, первого номера в списке блоку Петра Порошенко, Виталия Кличка. Добрый вечер, Карюковка. Что-то я не слышу, ничего. Добрый вечер. Очень рад приехать к вам. Очень... Я знаю, что пару лет назад был Владимир в... в рамках избирательной кампании 2012 года. Прошло два года. Два с половиной года. Тогда партия, шла, партия Удар шла на выборы. Прошло много, Прошло много времени, а на самом деле очень мало. Время бежит очень быстро, и за этот промежуток времени мы можем только лишь отчитываться перед избирателями. Нам не стыдно смотреть нашим избирателям. За два с половиной года... А помните, тогда говорили, что будут тушки, будет продаваться. Нас покупали, нам угрожали, нас давили. Что-то не делали мы выдержали, не продались. И 42 депутата, которые пришли в Верховный Совет, отстаивали право украинцев быть свободными, отстаивали право и закон и добились персонального голосования. Огромное количество законопроектов. Наша партия выступила первой партии, которая задекорировала. Сегодня нужны перевыборы. Нужны перевыборы, нужно полностью перезагрузить систему, которая на сегодня не отвечает интересам людей. Мы были одни из первых на Майдане. Мы были одни из первых, кто запустил процесс досрочных выборов в Верховный Совет. Потому что сегодня Верховный Совет сформирован большинством Януковича. Эти люди, которые находятся там, увы, не отстаивают интересы простых людей. Они отстаивают интересы кубки людей, олигархов, которые сформированы Януковичем. Более того, очень обидно смотреть, когда депутаты Верховного Совета участвуют в программах на российском телевидении и поливают грязью и политиков и страну и полностью я уверен, что должна быть передогрузка. этот новый парламент будет абсолютно отличаться от того парламента, который был. него должны прийти люди. Люди, которые ставят перед собой цели и задачи страны, а не персональные амбиции и а интересы партии. Я очень благодарен многим из вас, когда обращался к призывам к жителям Украины, обращался, обращался к призывам к политическим силам поддержать одного кандидата в президенты. Да, мы многие говорили, Виталий, имея большую поддержку людей, ты должен баллотироваться в президенты, попробовать этот шанс и выиграть. Я обратился ко многим. Амбиции отдельных людей либо политиков должны быть ни в коем случае не впереди амбиции, не впереди интересов страны. Я очень рад, что многие из вас испытывали. И тогда, в мае, мы смогли впервые в Украине выбрать президента в первом туре с абсолютным большинством. Мы стабилизировали ситуацию в стране. Мы сэкономили миллиарды гривен в это тяжелое время. Это необходимо. Да, многие говорят, политическая сила, Виталий, как мы можем Объединяться нужно идти отдельно. Я говорю нет. В это тяжелое время необходимо объединиться в войне, в не сильнее, намного сильнее. И сегодня наша политическая сила поддерживает и призывает других ради... объединиться, объединиться одной силой. Потому что мы не должны совершать тех же самых ошибок, которые уже были совершены. Не наступать на те же самые грабли, на которые наступали. Вспомните, 2004 год. Обранчья революция. Тогда выступили против Януковича, выступили за демократические преобразования. И что те люди, которые стояли с одной стороны бригады, предела власть первым делом начали бороться за эту власть, уничтожая друг друга. Реформы не прошли, большое разочарование. Какое-то дежавю, когда сегодня мы видим тех же самых людей, которые вот буквально несколько месяцев назад стояли с одной стороны бригады, боролись с режимом, и вдруг они начинают бороться с друг другом. У нас есть столько вызовов. И внешние вызовы, и внутренние, и коррупция, и реформы, которые нам необходимо сделать. И объединившись, мы должны бороться. Бороться, чтобы как можно быстрее стабилизировать ситуацию в Украине. Сегодня, пользуясь тем, что власть слабая, пользуясь тем, что власть и пользуясь тем, что сегодня Украина слабая, Россия аннексия прямая. События, которые происходят на востоке Украины. И каждый понимает, что без финансовой поддержки, без поддержки деньгами, без поддержки оружием этого конфликта никогда бы не было. И вообще этот конфликт выдуман специально, раздут на почве лжи, на почве того, что якобы вопрос языка. Да никогда не было вопроса языка. И все друг друга прекрасно понимали, на каком, и понимают, на каком бы языке ты ни говорил. Потом начали говорить вопрос национальности. Никакой критики в этот вопрос не выдерживает. Более 70 национальностей в Украине. Я никогда не стоял вопрос какая у тебя национальность, в какой церковь ты ходишь, на каком языке говоришь. Сегодня идет война. Война информационная. Зомбирует людей. Я очень часто, звоня родственникам, знакомым, друзьям в Россию, слышишь, радикалы пришли к власти, националисты, те, которые ненавидят русских. Я заключаю совершенно просто, какая чушь я пришел, я сегодня во власти. Как я могу ненавидеть русских? У меня мать с Новосибирска. Отец Черкас. я украинец. Я люблю эту страну, я живу в ней. Я буду бороться за ее независимость и суверенитет. И территориальную целостность. А все остальное, это пропаганда. Промышка мозгов. И обратно в Советский Союз. Мы не хотим. Мы Пойдем тем путем. Тем путем, которым пошли другие страны и на сегодняшний день не показывают прекрасный пример. Буквально несколько дней, дней назад я вернулся в, я вернулся в Польшу. Лейх приглашал. Интересно. Я был в 91-м году. 90-е годы был в Польше. Тогда доход на душу населения в Польше был в два раза больше, меньше, чем в Украине. Сегодня Приезжая в Польшу, и проезжая Польшу, ты не видишь, когда заканчивается Польша, когда начинается Германия, разви развитая инфраструктура. Хорошие дороги. Зарплата у поляков около 1000 евро. Нормальные социальные стандарты. И задаешь себе вопрос, почему? Почему? Поляки смогли. Словаки смогли. Венгры смогли чехи смогли. А мы, украинцы, уже очень много говорим об этом. И может быть это та причина, почему сегодня я стою перед вами здесь не как спортсмен, которого вы знаете, я занимаюсь политикой. Потому что со стороны сидеть на диване, рассказывать, так сделать или так сделать, то делают правильно или нет, очень легко. Намного сложнее взять на себя ответственность и делать. Я уверен я знаю лучше, чем кто-либо. Без борьбы победы никогда не будет. Мы боремся. Боремся за стандарты. Боремся за то, чтобы каждый украинец, который работает на земле, на самой плодородной земле в мире, понимал, что в конце сезона он получит прибыль. Боремся за то, для того, чтобы каждый молодой человек имел возможность получить нормальное образование, а после этого Гарантированное рабочее место с нормальной зарплатой. Бори, боремся за это. Боремся за то, чтобы каждый инвестор знал, что законы в Украине существуют и его инвестиции защищены. И боремся за то, чтобы каждый пенсионер зная, что у него есть социальные гарантии, нормальная пенсия, на которой он может жить и не выживать. И нормальное медицинское обслуживание. Все это европейские стандарты жизни. Потому что мы европейцы на самом деле. Мы украинцы европейцы географически, мы европейцы ментально, исторически европейцы. Но стандарты жизни у нас, увы, далеки. И это самый главный вызов. Мы можем это сделать. Потому что поляки смогли, чехи смогли, венгры смогли. И мы украинцы тоже сможем. Мы боремся. Боремся, боремся для того, чтобы Украина изменилась. Не просто. Я взял на себя ответственность в город Киев. Все проблемы, которые были годами. Коррупция, связи, мафия. За это время можно уже фильм снимать. И покупали, и просили, и умоляли, и угрожали. Я знаю одно. Не купить, не запугать. Я знаю одно, то, что я делаю, я делаю искренне, делаю честно, делаю по совести. И уверен, что мы сможем сделать реформы, которые начнутся с Киева и начинаются с Киева. А кто-то очень сильно боится того, что Украина будет успешная. Успешная после эволюции. В Будет успешное и пойдет тем же самым путем. И делают все для того, чтобы дестабилизировать ситуацию. И очень многие политические силы делают все тоже, чтобы дестабилизировать ситуацию в Украине. Я уверен, мы должны объединиться. У нас есть много вызовов. И внешних, и внутренних. И мы сможем. Мы сможем победить. Если поляки смогли, если и словаки, и где смогли, в мы сможем это сделать. Нужно верить в себя, нужно верить в Украину, нужно верить в Россию, и победа будет. Я знаю это не по-насущему, знаю это на своем примере. Знаю лучше, чем что либо. бороться. И только в этом случае будет победа. Мы боремся и мы победим. Украина будет европейской и украинцы будут иметь европейские стандарты. Это наша цель. Мы к этому идем и мы этого достигнем и мы победим. А сейчас сейчас я хотел представить Анатолия Евлахова. Человек, который баллотируется по вашему избирательному округу как Маджитан. Человек, который является членом партии «Удар». Человек, который является членом команды. Тот человек, который является единым кандидатом на вашем избирательном округе от блока Петра Порошенко. Человек, который берет на себя ответственность, несет эту ответственность перед вами. Я как лидер политической силы, политической партии Украинского демократического альянса за реформы, также несу ответственность за нашего партнера. За то, насколько он будет верен своим обещаниям, насколько он будет системен в реализации того, с чем идет клиент не просто сложное время. Говорю откровенно, эта зима будет сложная. Самая сложная для нас, украинцев, за все время независимости. Но я знаю, что эти сложности, это плата каждого из нас за независимость. Да, мы можем иметь газа. Много. Дешево. Но за это придется платить. Сходить с платить независимости, платить будущее. Уверен, что мы пройдем эти сложности. Уверен, что мы пройдем эти трудности. И мы сможем их пройти намного легче, если сможем объединиться.